Хлыбзеқәа ҳаҭыр зқәу телехәаԥшцәа, аԥсуа телехәаԥшра иацнаҵоит жәлар реизарахь акандидатцәа злахәу ишиашоу ицо аефирқәа. Уаха аефиртә аамҭа ртәын Кындыӷтәи Жәеизатәи алхырҭатә ҭыԥхада. Уаҟа иқәгылоуп хҩык акандидатцәа, аха аефир ахь дааит акандидатцәа руаӡәы, Аслан Гьаргьи-иԥа Бжьаниа. Бзиала шәаабеит. Ишыжәбо еиԥш, шәоппонентцәа аефир ахь имааиӡеит, иааир акәын иџьазшьоз, аха ҳара ҳаефир мҩаԥа ҳгәыт аԥҟарақәа инарықәыршәаны, уажәы шәнысымҩа саԥхьоит, анаҩсан ажәа шәысҭоит. Бжьаниа Аслан Гьаргьи-иԥа аҵара иҵон Фрунзе ақалақь аполитехникатә институт аҿы анџьныр аргылаҩ занааҭ ала. Анаҩсан иҵара хиркәшеит Москватәи автомобиль мҩатә институт аҿы. Зегьы ԥшьыни жәеиза шықәсазы асовет еидгыла аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә комитет иреиҳаӡоу акурсқәа дырхысуеит. Ԥшьыни жәба шықәса инаркны ԥшьыни жәаха шықәсанӡа ус иуан Аԥсны ашәарҭадара маҵзура аҟны, зегьы ԥшьыни жәеиԥш шықәса наркны ҩ-нызқьи ааба шықәсанӡа Москва акоммерциа инапалакын, Урыстәыла аиҳабыра иатәу Жәлар рынхамҩа академиа далгеит, ҩ-нызқьи жәба шықәса рзы Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳара жәҳәарҭаҿы бжьгаҩыс аус иуан, ҩ-нызқьи жәаба шықәса инаркны жәеиԥш шықәсанӡа Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭадара маҵзура аиҳабыс аус иуан. Аинрал-майор ичын имоуп. Ҳазҭагылоу аамҭазы афонд аԥра президентс дыҟоуп, иара убас иеиду апозициатә мчқәа ахаҭацәа дыруаӡәкуп, дҭаацәароуп, ҩыџьа хшара драбуп. Аслан Гьаргьи-иԥа аамҭа шәымоуп ҩ-минуҭк, убри иалагӡаны алхарақәа рахь шәызцо, мамзаргьы шәыпрограмма иҷыдоу лкаак алхыҩцәа ирызнажәгар шәылшоит. Аамҭа аекран аҿы иҟоуп. Иҭауп. Хлыбзиа ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, алхыҩцәа, сара сахьынтәықәгылоу округ аҟынтәи амилаҭқәа рацәоуп, убри аиқәынхо, убри аҟынтәи урысшәала сцаҩыр сҭахуп. Добрый вечер, уважаемые телезрители. Впереди у нас грядут выборы в парламент. Как известно, в соответствии с Конституцией у нас разделение властей, независимые власти, это законодательная, исполнительная и судебная. Можно сказать о том, что наша государственность опирается на 3 столба. Поэтому выборы в парламент, они носят исключительно важный характер, в том числе для нашего государства. У меня лично, как у гражданина, большое количество вопросов и претензий к парламенту. Я бы хотел, чтобы качество работы парламента было иным, и поэтому, на мой взгляд, необходимо создать условия, при которых в парламент могут попасть люди, способные решать те сложные задачи, которые стоят перед нашим государством. На самом деле роль парламента, она велика. От деятельности парламента зависит от того, сумеем ли мы построить правовое государство, сумеем ли мы создать условия для того, чтобы наша экономика росла, сумеем ли мы выстроить правильные взаимоотношения с окружающим нас миром, в частности, с нашим стратегическим партнером и многое-многое другое. В последнее время мы сталкиваемся с таким явлением, как такое массовое, на мой взгляд, это носит характер пренебрежения законами. К сожалению, порой это исходит от наших чиновников. Часто нарушаются конституционные признаки, конституционные принципы. Бывают такие случаи, когда нарушаются права человека. Об этом у нас в последнее время не принято говорить, но, на мой взгляд, это очень серьезная проблема. Поэтому в рамках парламента, если я буду избран депутатом, мне кажется, что вот эти проблемы решить будет возможно. Возможно решение таких проблем. Аслан Гьаргьи-иԥа, ари аҩ-минуҭ конкрет, ушьҭан ишәҭахызар шәахшыҩцак иацәышәҵар шәылшоит, уажәы минуҭӡак ааҭгылара ҟалоит, нас ҳдырраҭара иаҵаҳҵоит. Ибзиоуп.
иацаҳҵоит ҳдырратара. Аслан Георги-иԥа, ҳара ҳаԥҟарақәа инарықәыршәаны, анасыԥшәа оппонентцәа аҟаӡам, аха зегьы акоуп, аӡәы ихала данаауагьы усоуп ишаҟаҳҵо, абри асаркьа лыхаҿы иҭоуп азҵаарақәа, атемақәа ҭоуп. Шәара иалышәхуеит, нас аҭак ҟашәҵот, иреиҵбу иоуп инаҳашьҭуа, аха уажә шәареи сареи ҳаиқәлацәоуп убри аҟынтәи. Ишышәҳәо, ишԥаиашоу, са снеиаласҟәуама. Ааи, ааи. Шәаԥхьар шәылшоуп. Вопрос или тема. Приоритетное направление развития экономики Абхазии. Ну, вопрос очень интересный. На эту тему можно говорить долго. Как известно, существуют традиционные отрасли экономики, которые развиваются у нас в Абхазии. Это, безусловно, туризм, это сельское хозяйство. К этому я добавил бы возможности нашего государства в смысле перевалки или перевозки грузов и товаров. Что касается туризма, это традиционная отрасль. В советское время, если мне не изменяет память, у нас было около 120 тысяч койко-мест одновременно мы могли принять. А в настоящее время, если мне не изменяет память, около 30 тысяч койко-мест. О чем это говорит? О том, что в этом направлении мы располагаем большим потенциалом, но этот потенциал сегодня еще не раскрыт. Что для этого необходимо сделать? Нам необходимо наладить инфраструктуру, прежде всего транспортную. Что я имею в виду? Я имею в виду то, что некоторые наши оппоненты, кстати, часто об этом говорили, о том, что не было необходимости в восстановлении железной дороги там, и так далее и тому подобное. Я с этим не согласен. И железная дорога обеспечивает нам поток туристов. Нам необходимо сделать так, чтобы в ином режиме работал пункт пропуска на реке Псол, с тем, чтобы туристам легко было пересекать границу. И, конечно же, для развития туризма нам необходимо, чтобы работал наш аэропорт. Вообще, работа аэропорта – это принципиальный вопрос. Это имидж нашего государства. У нас на самом деле хороший аэропорт. В техническом плане он один из лучших в Советском Союзе. Он не функционирует. Хотя времени прошло очень много. Специальные авиаперевозки там осуществляются. На мой взгляд, нужна воля руководителей и нужны компетентные лица для того, чтобы задействовать такой важный механизм, как аэропорт. Да, это воздушные ворота нашего государства. Вот с помощью вот таких точечных вопросов, если мы их решим, мы сумеем увеличить поток туристов. Да? Это отрасль экономики, которая является для нас существенной. Далее, что касается сельского хозяйства. Тут у нас большое количество проблем. Эти проблемы должны быть решены. Мы должны определиться с такими вещами, как наша земля. Каким количеством земли мы располагаем. Какого качества наша земля. Для этого необходимо, чтобы был составлен государственный кадастр. Насколько я знаю, работа в этом направлении ведется. Насколько я знаю, там часть работ профинансирована, и эту работу необходимо завершить. Что такое кадастр? Кадастр, в котором описываются характеристики всех земельных участков, границы земельных участков, их назначение, кто владелец и так далее. Мы должны продумать такие вещи, как вовлечь нашу землю в экономический оборот. Тут есть совершенно разные схемы. Мы должны в экономический оборот на законных основаниях вовлечь нашу землю. Это даст возможность для экономического роста. На мой взгляд, нам необходимо создать земельный банк. Земельный банк для того, чтобы наиболее эффективно использовать наш земельный ресурс. Ну, мы неоднократно говорили о том, что необходимо создать условия для дальнейшего развития сельского хозяйства. В соответствии с комплексным планом в 2012 году, в 2013, в 2014 был придан импульс сельскому хозяйству. Да? Туда вкладывались серьезные деньги. Если вы помните, в 2009 году
было приобретено огромное количество сельхозтехники, машино-тракторные станции были созданы. Потихонечку этот парк изнашивается, его необходимо пополнять. А где взять ресурсы? Ресурсы мы можем взять или заемные деньги могут быть, или так называемая помощь Российской Федерации. Вот неоднократно выступая в разных аудиториях, президент говорил о том, что нам очень нужны инвестиции. И я с ним согласен, конечно, нужны инвестиции. Только что мы делаем для того, чтобы привлечь эти инвестиции? На мой взгляд, очень мало мы делаем. В действиях наших руководителей в этом направлении огромное количество недостатков. Что я имею в виду? Я хотел бы обратить ваше внимание на бюджет 2015 года. В соответствии с этим бюджетом мы должны были получить 8 миллиардов рублей безвозмездных денег из Российской Федерации. Не получили более 5 миллиардов рублей. Почему? Кто за это понес ответственность? Разве мы имеем право себе позволить такую роскошь не получить 5 миллиардов безвозмездных денег, которые для нас являются очень важными? Конечно же нет. Это все имеет отношение к экономике в целом, к сельскому хозяйству в том числе. Виноват, если конечно, исполнительная власть. Если мы недополучили, конкретно? Если Российская Федерация нам эти деньги выделила, деньги в Абхазию не поступили, потому что эти деньги должны были поступить под конкретные проекты. Эти проекты должны были подготовить на территории Абхазии абхазские уполномоченные лица. Нам это сделать в 2015 году не удалось. Все, что я говорю, можно перепроверить. Далее, бюджет 2016 года. Та же самая картина. Мы недополучили 2,7 миллиардов рублей. По такой же причине. В общей сложности в течение 2 лет к нам в страну не поступило 8 миллиардов безвозмездных денег. Это непозволительная роскошь. Такие вещи недопустимы, потому что мы не можем такие деньги где-то еще найти, потому что деньги везде чего-то стоят. Далее, для развития экономики нам необходимо, для развития экономики и приоритетных его отраслей, создать благоприятный инвестиционный климат. Сумели мы его создать или нет? Я как-то говорил... А он был когда-то создан вообще, на ваш взгляд? Вы знаете, когда-то... Я вам не хочу оппонировать, но вы вообще... можете, если вы нет, хотите. Я не представитель власти, я журналист, но когда-нибудь было? Этот процесс не имеет точки завершения. Да. Да, этот процесс может быть растянут во времени на долгие десятки лет. А какие благоприятные, скажем... Политический фактор, да? Экономический фактор, географический фактор. Например, благоприятный фон для инвестиций – это стабильная политическая власть. Это взаимодействие между властью и бизнесом. Это правила работы бизнеса, определенные на долгие годы. Я как-то говорил об этом, возможно, уже повторяюсь, во многих государствах для того, чтобы привлечь инвестиции, принимаются конституционные законы, в соответствии с которыми нельзя повышать ставки существующих налогов, нельзя принимать новые налоги. Понимаете, да, о чем я говорю? Это дает возможность инвесторам рассчитывать риски, с которыми они могут столкнуться. Мы должны позаботиться о том, чтобы наша экономика была более открытой, в большей степени. Что это означает? Это означает, что нам необходимо создать условия, при которых через нашу границу с Российской Федерацией свободно будут переходить и капиталы, и товары, и технологии. Поэтому тут большой пласт вопросов нерешенных. Аслан Георгиевич, абрезара, мацара, амта, ашим терцштахызер, сергизара, шестер алома. Понятно, чем это убрина тхална. Сарас, яхдзуя кандидат шербжара и бжагазу сакунаха, шуизча адзам. А парламентах обжей кушипхедза الزار وكروما أبرلمنت خيني وحبشة شالرخر يربن زاتو يربن ختاج وحريحام وزقانكوا يرلا قالة طب حيش بخذ وزجراب خذ يرقلن خكسي شمو يا برلمنت ختصراوا وبريغانا خلا بيشو باي وبريغانا خلا يربن زارو زجراب خذ أبرلمنت أنيز بتوحب تعوزر ورتزارك ودارة زيراشوب. А экономика яд хала зарапа. А инвестиции яд хала закон хадах кылы. Убри закон аус аурт сазыханы
А закон сдызгала за парламент, я анацаро по контроль. А бриисху за бюджет... Ахылапша. Бюджет 2015 года не выполнен, 2016 не выполнен. Бюджет принимается парламентом, и парламент контролирует его исполнение. Но ни один из депутатов, насколько я знаю, ни парламент в целом не попытался в этом разобраться. Более того, бюджет 2015 года был принят 31 декабря 2015 года, когда год завершился. Это нонсенс, но такое в нашей истории было. Каким образом, почему мы не пришли к тому, что ответственные лица должны были быть найдены и наказаны? Вы знаете, контроль... Кандидата парламента анты ходугазки, а так шин този. Таазгисин тоз, ай. Шараис хартистаху, а парламент... А закон Мацара адкала рамзамус все ова. А закон рыдеркулас шинерак зюахылапшту. Убрига парламент топ яхылапшу. А парламент анё по комитет коросадзаны, профильный комитет хазишто, убр термус рыдырва зароб. Бабарау ая министр Дудза, иза аумте изину мгдзе. Изерхада убриза, вишк сорвинц ала, хаш сорвинц ала. Адзгерм хазит, изерм хасис издирзом. Убри анпи нас экономика ядхала дзами, тогда заша шпо у нас в плане борьбы с преступностью. Это вещи взаимосвязанные. Правильно? Там, где высокий уровень преступности, туда инвестор не идет. Мы же понимаем, что это именно так, а не по-другому. В последнее время мы столкнулись с такими преступлениями, как похищение людей. А кого похитили? За исключением... Это не совсем в последнее время, это у нас периодически появляется, правильно? Вы знаете как? Когда я говорю последнее время, я имею в виду последние 7-8 лет. Есть период, когда я работал в службе госбезопасности, да. И то, о чем я говорю, как бы я говорю сознанием дела. Угу. Поэтому эти преступления появились вновь. Мы думали, что мы о них забыли. Но это появилось, это имеет место быть. По этому поводу мы с вами не восторгаемся. Мы говорим, что это есть, к сожалению. А проблема азбахамхар нас излахатсбой. А проблема хазбарца зихон аусрурами бзиена, знепейнувая вуз, Министерство внутренних дел, Генеральная прокуратура. Разве на инвестиционный климат и вообще на экономику не влияет уровень коррупции? Влияет. Влияет. А что мы должны сделать с этим? Как у нас обстоят дела по борьбе с коррупцией? Управление по борьбе с коррупцией создано? Создано. Правильно создали. А дальше что? И дальше нужно работать. Сделать так, чтобы туда набрали достойных людей. И многое-многое другое. Вообще, по-моему, оттуда никого не убирали. В основном нет, это новое вся управление. ваша команда перешла плавно. Какая наша команда? Я имею в виду все, кто работал в этих структурах, они работают и сегодня Управление тоже. по борьбе с коррупцией создано вновь, 2 года тому назад. Нет, я не об этом говорю. А другие же в МВД структуры были? Да. УБЭП или как это мы называем? Совершенно ненужная структура УБЭП. Ее нужно упразднить, эту структуру. И вообще-то говорят, для того, чтобы решать вопросы экономики, надо очень серьезным образом заняться борьбой с преступностью. Сакшахату убрииш хазаха режиссеру бессати джох мен тхахсхит. А у вас выше рус жботаха, а экономика азара и рационам ташчагит. Войштейн хит. Сахим зазида гера. Ирхадзот уйусо пишо, ус жботаха амтацот. Шарей шулшут иштахызар шажана шигзари шимов даша минутка алхай шарахшханар хана шажерц. Минутка алхай алгомам. Ай. Ус биана гомас тасирлас нахшавера хахук шотха. Есть артистах убрёк, уважаемые граждане, впереди очень серьезные ответственные события. Я бы хотел, чтобы люди к этому отнеслись очень серьезным образом. Я понимаю, что многие политики создали условия, при которых им верить тяжело. Но иного просто нет. Власть формируется людьми. Как бы это ни было сложно, люди должны эту работу продолжить. Поэтому прошу вас прийти на избирательные участки и проголосовать за тех, кого вы считаете наиболее достойными. Мы должны, в конечном итоге, мы обязаны сохранить нашу страну. Только построив страну, укрепив его государство, его институты, мы сумеем сохранить наш этнос. По-другому у нас ничего не получится. И фимдруй бзидзен, а юнизмам ишперхо,
бездомных гериштами, а Хюнткара это наш большой дом, и мы должны его построить. И сегодня, вернее 12 марта, в этом направлении будет сделан серьезный шаг. Я надеюсь, он будет успешным и принесет много положительных таких результатов для нашего государства и этноса в целом. Это букшшташек цит Аслан Георгий-иԥа аамҭа нҵәеит шәара ишәзалхыз, иҭабуп идуӡӡаны аефир ахь шәахьааиз, акандидатцәа ирымоуп иҵегь алшарақәа, аинтервиу, аӡыргара, убри аҟынтәи сгәы иаанагоит шәыгәҭакқәа ахьышәҳәаша алшара шәоуп ҳәа, иҭабуп ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, уаха ҳара ҳастудиаҿ дыҟан, ежәеижәеизатәи, кындыхтәи алхырҭатә ҭыԥхадаҿы иқәгылоу акандидат Аслан Георгий-иԥа Бжьанеиа, ииашәымган даҽаџьара ҳара иацаҳҵоит ҳдырраҭара акандидатцәа злахәу.